Я Храпина Виолетта. Родилась в городе Новокуйбышевск. Мастер спорта международного класса по фехтованию. Сначала занималась художественной гимнастикой 5 лет. Так сложилось, что с художественной гимнастикой пришлось завязать, потому что этот вид спорта до 18, до 20 лет, и, грубо говоря, потом человек уходит на пенсию. Так как я хотела всегда быть спортсменкой, мы стали искать альтернативу. И альтернативу нашла нас сама. Тренер по фехтованию увидел и позвал к себе в зал. Сказал: девчонки, приходите, будете фехтовать, не будете, хотя бы попробуйте. Представляете, сначала человек приходит, ему показывают стойку, его ставят перед зеркалом, он стоит на мишени, а он нас сразу на аппарат поставил с сестрой. Дело в том, что мы с моей сестрой Даниэлой двойняшки. Вот, мы везде вместе. Ну и, естественно, мы стали там с ней биться. Не на выживание, там, насмерть. Через год мы выиграли соревнования «Новичок года». Я, по-моему, первая была, она вторая. После этого момента мы поняли, что все, результат в гору. Попер. Мы были самые маленькие. Все Сухов, Янин, вот все наши самарские ребята, Лемзяков, я еще помню, они все не хотели с нами фехтовать. И мы подбегали к нашему тренеру Валерию Владимировичу Захаревичу и говорили: Валерий Владимирович, они не хотят с нами фехтовать. Они говорят, что типа, вы еще маленькие, с вами неинтересно. Идите, пожалуйста, поговорите с ними и попросите, чтобы они вышли с нами на бой. Он такой: девчонки, давайте сами. Мы такие думаем: как сами? Такие маленькие, ну как такие дядьки, как мы к ним? Но мы подходили, мы просили, мы даже фехтовали. На кока-колу, на какие-то напитки. В 13 лет я пришла на фехтование, а в 15 лет я уже попала в сборную по кадетам. И вот этот вот год для меня был такой прям очень эмоциональный, очень радостный. Я его вспоминаю с такой теплотой. И в личных соревнованиях я плохо выступила. Ко мне подошел тренер, сказал: Вет, ты всего 2 года в спорте, уже попала в сборную, и у вас уже такой результат. Мы Европу выиграли. И я вспоминаю вот этот вот год и 2019, так как в 2019 году я первый раз попала на Европу, на чемпионат Европы, и мы заняли 2-е место. И второй раз я попала на чемпионат мира, но первый раз мы взяли медаль, тоже серебряную. И этот год для меня очень плодотворный, и я его также вспоминаю, как тот, когда мне было 15 лет. Также в этом году я могу сказать, что мы спустя 23 года выиграли чемпионат России. Не так мы обрадовались, как тренеры подбежали и сказали: девочки, спасибо. Вы просто вошли в историю. Вы Самару, просто Самара, она очень обрадовалась. Вы ее прям с таким результатом прям порадовали. Я, наверное, ехала домой и радовалась не за свой результат, а за самарский. Вот то, что мы в Самару привезли золото. И этот день я прям вспоминаю, как мы были сплощены, как тренеры вот просто, они вот так над нами, как коршуны стояли, и такие: девчонки, давайте. Когда мы вошли в финал, у нас было где-то 1,5 часа, мы прям девчонки, так, мы не расслабляемся. Мы вышли навстречу и сразу повели, и я уже поняла: все. Конечно, расслабляться нельзя, но это в наших руках, все в наших руках. И, в общем, так и не отдали им никакой возможности завоевать золото. Просто триумф. Бегут тренеры, и я такая: слава богу, я прям была такая счастливая. Я девчонкам всем сказала: спасибо большое, что вы поддержали в бою, потому что самое главное — это не слить все те уколы, которые нанес человек по команде предыдущий. В общем, я к тому, что этот год для меня он очень плодотворный. Я смотрю назад и понимаю, что я расту, что у меня сейчас хорошая подготовка, я иду в правильном направлении, и я буду идти дальше. После чемпионата мира я приехала просто без сил.
Я приехала опустошенная. У меня, конечно, эмоции, меня все поздравляют, а я улыбаюсь, и мне дойти до кровати и лечь. Я приехала домой, сразу легла спать, ничего родителям не стала рассказывать. Говорю, давайте я немножечко сил наберусь, и все, и я вам все расскажу подробно, с эмоциями, как могу, как умею. Вот. Мне мама рассказала, как они болели за нашу команду. Это крики, это ор. Он говорит, блин, хорошо, что у нас нет камеры. Вот бы ты посмеялась, конечно. Я говорю, блин, жалко, что ее не было, потому что было бы очень интересно. Говорю, спасибо большое, что вы так за меня переживаете. Потому что, когда мы были маленькие, мы, родители, не разрешали, чтобы они приезжали к нам на соревнования. Нас это немножечко расслабляло. Мы видели, как они переживали, как они там ходят из стороны в сторону. И мы говорим, мы вам позвоним и скажем результат. На следующий день я поехала к сестре, что в команде по юниорам. Мы прям друг другу очень помогали, наставления какие-то ставили. Очень у нас была сплоченная команда. И сейчас тоже Даня мне звонит и такая, ты понимаешь, что ты сильная? Ты понимаешь, что у тебя все получится, что ты все можешь? Сейчас я готова отдохнуть нам дали месяц. Буквально завтра я уезжаю в Испанию. Недолго, 5-6 дней, немножечко отдохну, потом приеду, хочу помочь сестре с ребенком, так как я понимаю, что она очень устает. Я прихожу и говорю, Дань, тебе сложнее, чем мне. Я вот тебе вообще не завидую. Твоя работа сейчас намного сложнее, чем моя, поэтому я буду тренироваться. После Олимпиады я думаю, что можно будет задуматься уже о семье. На чемпионат мира ко мне приехал мой тренер Захаревич. Он поехал как болельщик. Он мне звонит и говорит, Вета, я приеду на второй день личных соревнований. Ты меня дождись. Дождись в том плане, что ты давай фехтуй и проходи во второй день. Дождись меня на дорожке, чтобы я за тебя поболел. Я говорю, Родич, будет сделано. И у меня был достаточно сложный бой за 64, это чтобы пройти во второй день. Я на него прям сконцентрировалась, потому что я реально хотела, чтобы за меня поболел мой тренер. Чтобы он реально увидел вживую, как я фехтую, как я могу. Я выиграла этот бой, я прошла во второй день. Он мне позвонил, поздравил, говорит, я еду. Я лечу. Я говорю, давайте, я вас жду. Нам с тренером очень повезло. Он у нас серебряный и бронзовый призер Олимпийских игр. Захаревич Валерий Владимирович, он не просто офигенный спортсмен, он еще и мудрый тренер. Он правильно ведет, правильно наставления ставит для молодых спортсменов. Я вот прям могу ему сказать большое спасибо. Сейчас я занимаюсь со старшим тренером сборной России, Мерзликин Юрий Иванович. Тоже хороший тренер, он мне очень хорошо помогает. И у нас прям с ним такая связь тренер-спортсмен. Я прям ее чувствую, да он, я тоже думаю. Чувствует это. Вот. Вместе будем идти дальше. Фехтует 3 человека в команде, и есть один человек, который заканчивает бой, встречу всю. Мне комфортнее заканчивать, так как ответственность ложится на последнего человека. А я люблю брать на себя ответственность. И я люблю, когда зависит ситуация от меня. Мне как-то это... Я не знаю, меня отпускает, что ли. Отпускает все эмоции, и я просто иду с закрытыми глазами, можно так сказать, с холодным разумом, с холодным сердцем, иду на этот бой. Вот. У меня такое бывает в боях, когда я проигрываю много уколов. Один раз я проиграла 11-2. Я догнала и выиграла бой. Я фехтовала, мне кажется, на своем характере, на своем опыте и без лишнего. Знаете, наверное, как азиатки. Вот увидел, сделал. Эти моменты, которые ты видишь в бою, это просто они на вес золота. И ты когда ощущаешься в таком состоянии, и ты понимаешь, что ты выиграешь этот бой. Вот это состояние очень крутое, до него нужно идти. Но оно не всегда. Мне, конечно, этого не хочется говорить, но я, скорее всего, больше командный боец, чем личный. У меня больше, я не знаю, такой злости, такой отваги,
и уверенности происходит в команде. Я не знаю почему. В личном у меня тоже, конечно, но это не часто. Но потому что ответственность, как я и сказала, на команду ложится больше. Ты фехтуешь не только за себя. Сзади тебя там еще 3 человека. Я понимаю, что вся команда сидит, и она хочет, чтобы я выиграла. Но если я буду вет, давай, ты должна, я ничего не сделаю. На самом деле счастье, оно не в результате, оно в пути. И весь этот путь, который я прохожу, для меня это счастье. Уверенность мне придала победа на чемпионате России. И когда я попала в состав сборной России, и мы поехали на мир, с такой же уверенностью я выходила на бой. Правда, мы проиграли на приоритете, и за эту минуту наша команда не нанесла укол, а нанесли нам. Китай. Китай стал первый, мы вторые. Самое, знаете, обидное было, это то, что в прошлом году за 3-е место мы проиграли тоже Китаю. Но сейчас я поняла, что нужно сделать, как нужно бороться, какие нужно в себе качества еще усилить, чтобы добить эту команду. Наверное, хочу в следующий сезон немного с более холодной головой подойти. Сейчас отбор на Олимпиаду, я понимаю, что будет. Я понимаю, что будут какие-то разговоры неприятные. И я понимаю, что я должна прийти настолько отдохнувшей, подготовленной, чтобы смочь дойти до последнего, до конца сезона. Чтобы моей энергии, моей силы хватило на целый сезон, который будет, я понимаю, что он будет не из легких. Я сейчас самый молодой член сборной России по шпаге. И чтобы мне закрепиться и попасть на Олимпиаду, мне нужно на протяжении всего года показывать свой результат, максимум своего результата. Очень хочу выиграть на Олимпийских играх. Очень хочу в первую очередь туда попасть и буду все для этого делать. Если я не попаду в сборную команду России, не поеду на Олимпиаду, я очень расстроюсь.